отобразим. Нажимаем. Вот. И отворачиваем. Отворачивает у нас. Так вот раз. И поднимем кольцо. Ключа нету. Будем отворачивать отверткой. Так, поддевать. Ну откроем, посмотрим. Еще не открыл. Нет, поставлю на паузу, откроем, потом покажу. Подержать, Саня, да? Да нет, не надо. Не надо? Не, пускай. Нет, на этой штуке не надо. Не наливает, да? Все закончилось. Кто? Кофе не наливаете, да, больше? Не знаю. Есть вроде, нет. В курсе. Не бери на их все. Ага. Как на Мальтизе. Также защелки снимаются, таскаются. Вот. Вот это новый носок. Сейчас меняем. Вот это новый носок. Здесь просто носок убрали. Поставили должны. А вот это сейчас... Сейчас заменим датчик. Натаскиваем. Этот меняем на матизовский. Вот он, матизовский. Выковыриваем его. Так вот. И вытаскиваем. Нажимаем.
Вид цепляем на матизовский. Че, какой домой? 15-6. Здесь ничего не нужно? Я обратно поставлю. На датчик старый. Просто защелкни его туда и все. Это старый, да? Да, старый. Кушай, Ну, все. свободный. Ставь, что хочешь. Смотрю. Вот так вот. Держи. Рамку. Сейчас надавлю. Давай. Откручивать. Да. Середину взял, ага. Да. Чуть-чуть одевай. Надел. Все, сейчас. Все этот подключи. Посмотрим. Ложи мне эти. А то брызнет. Да. Подожди. Подключил. Давай, смотри. Че? Нету. Голодного глаза. Все отлично. Сейчас заколачиваем и все. Собираем.